Опытный автомобиль для вот такой штуки. Работал неровно. Ну, сейчас работает. Посмотрим, как будет. Были стуки из мотора, скажи. Стуки. Ты можешь тоже говорить на свой автомобиль, что хочешь. Автомобиль сейчас, блин, испытание последний, завершающий для этого мотора. Нет, значит, все. Нет, значит ремонт. Но если ремонт не будет, это типа произойдет чудо. И мир начнет уверовать в присадки. Вот такой боевой автомобиль. Тут врапный. Пока сколько есть. Это половина даже? Потом вторую еще Через 100. через 500 километров. Еще половину. Когда это через 500?